Добрый вечер, дорогие друзья. Все мы знаем и любим Андрея Шевченко. Наверное, у вас возникнет вопрос, кто я такой и почему я стою перед вами. Я хорошо знаю проблемы военных, проблемы их, их семей, их молодых семей. И поэтому в моей программе предусмотрены вопросы решения проблем военнослужащих. И кандидат экономических наук. Как вы вот с этой позиции придете в Госдуму-раду, да, вы хотите какому-раду? Вот что вы будете там? Чем, заделать? Чем вы будете заниматься? Когда я приду в парламент, то да. я как раз и буду заниматься экономическими вопросами, имея экономическое образование. А развитие экономики страны ⁇ это то, что должно объединить всех людей нашего государства, то, что должно стать национальной идеей. У нас для этого есть весь потенциал. Первый законопроект, который... Я приму, когда стану народным депутатом, это проект про отзыв депутатов мажоритарщиков, которые не выполняют свои обязанности. имеется в виду, что если депутат не ходит на работу в сессионные, на сессионные заседания, не работает в комитете, не встречается регулярно с избирателями, как это положено законом, а занимается только своими делами что нужно разработать механизм, чтобы поставить вопрос на референдум в конкретном округе, откуда избрался этот депутат, и чтобы люди проголосовали за то, чтобы этого депутата отправить в отставку и выбрать того, кто будет работать на людей. Это моя личная инициатива, и этот законопроект я буду проталкивать, чтобы приняли в парламенте. Александр Долубко тут рассказал практически все за меня, поэтому у меня уже про... слов нет на у нас на российский, на украинский, на английский можно. На какие будут изучены, на какие будем разговаривать?